Хочешь превратить серые будни в разноцветную жизнь? Тогда рисуй вместе со мной. Ныряй в краски и получай арт-драйв. Ведь рисовать так просто. Выберите на моем канале рисунок на свой вкус. Рисуйте сами, рисуйте с детьми, рисуйте с удовольствием, удивляйте своих родных и близких. Ну а если вы живете в Израиле, у вас есть возможность посещать творческую студию KAKADU. Мы принимаем детей с 3 лет, школьников, подростков и взрослых. У нас рисуют все. Подробности вы можете узнать ниже по ссылке.